В день торжества и шага к жизни новой хочу напутствие свое вам передать. Запомните, что может ранить слово, но слово может также исцелять. Порой простая белая ромашка умеет настроение поднять. И незачем тащить обид вчерашних печальный шлейф, учитесь же прощать. Решение вместе принимать умейте, хоть это будет просто не всегда. Друг друга берегите и жалейте, цените главное, все прочее вода. Доверие. Вот ласковое море, хочу, чтоб в нем купаться довелось. Порою истина родиться может в споре, но дай вам Бог, чтоб не дошло до слез. Пусть будет и достаток, и здоровье, детишек смех пусть в доме зазвенит. Жена проснется, а у изголовья подарочек в коробочке лежит. Или разбудит мужа запах сладкий, любимых блюд и теплых пирожков. И на хозяйку он, взглянув украдкой, придет поцеловать ее за силу. Желаю, чтоб родных не забывали, мы вам всегда готовы помогать. Как вы родителей по жизни уважали, так вас и дети будут уважать.